За поддержку канала спасибо лидеру богов Антону Соколову, Анне К, богоубийце Аргасу и Тотторо. Я приветствую тебя, Чумба, с тобой Рабаши. Поговорим же о главной имбе всей магической битвы, которой страшится каждый проклятый дух. Начнем с небольшого предисловия о создании персонажа и далее сделаем акцент на силе. Приятного тебе просмотра. Короче, полное название нашей белой глисты с перевода оккультного клуба следующее. Яцуко но Цуруги и Кайшин Шомакора. Разберем канзи. Первый. Яцуко но Цуруги. Меч длиной 8 кулаков. Тот самый легендарный меч бога ветра Сусано. Икай. Это заповедь Будды. Шиншо – божественный генерал. Макора так и переводится. Макора или же Махала на санскрите. Имя же Махарага взялось с английского перевода. Это, если честно, небольшая отсебятина, ведь если взглянуть на канзи Махи, никакого написания Махараги там нет. В английской версии генерала назвали так из-за Махараг, это раса божеств. В буддизме и индуизме их часто изображали похожими на людей по форме в миксе со змеевидными телами, как башка генерала в манге, например. Задача Махараг была в защите Дхармы или же колеса закона. В магичке это колесо гармонии как раз красуется над башкой Махалы. Поэтому как называть на самом деле чистая вкусовщина. В англоязычном фандоме вы чаще всего встретите Махарагу, учитывая объяснения выше. В японском Макору и Баканзи буквально так и читается. В ру фандоме, мне кажется, вообще все названия смешиваются и употребляются повсюду. Мне, например, больше всего нравится Махала на санскрите. Я даже футболку такую сделал. Она до сих пор в продаже, кстати, но осталось уже мало. Ссылка на заказ в описании. Теперь о силе сокровища клана Зенин. Нет, о сокровище всей магической битвы, ибо значение Махалы переоценить нельзя. Для начала отмечу крутое появление, которое нам подарила 17-я серия магической битвы. В манге все было намного более скромнее. Жесты, заклинания и бац, появление. Тут же все кардинально иначе. Полноценнее и атмосфернее. Мой внутренний эстет доволен, но перейдем к способностям. Первое, что стоит отметить, Махала является контроль любого проклятого духа. Например, если бы тот же Сукуна со всеми пальцами являлся проклятым духом и получил удар от Махи хотя бы один, точнее от ее клинка, он тут же рассыпался бы. Данный тейк я говорю не просто так. Почему-то половина зрителей считают Сукуну проклятием, в чем ошибаются. Но секрет ваншота заключается не совсем в самом клинке, а в его свойстве вырабатывать положительную энергию, которая является контрой негативной. Ремарка: стоит обозначить ее схожесть с обратной проклятой техникой и указать различия одновременно. Идеально подойдет пример, связанный с играми, но ролевой моделью будет Сатору. Рассказываю. Чтобы он кастанул красный, ему приходится делать массивный вброс негативной энергии, а потом дополнять его еще большим объемом также негативной. И далее получается положительная энергия, которая протекает через его безграничность и выплескивается в виде красного цвета. Простая формула: минус на минус равно плюс. Хоть для каста самой техники и приходится использовать создание положительной энергии, конечный урон дамажит именно проклятая энергия, ибо техника является проклятой. Пример из игры. Возьмем магический и физический урон. Есть различные персонажи, заклинания которых наносят урон физический, но скейл, то есть наращивание силы, у них происходит за счет магических предметов. Итого мы получаем мага, который бьет физуроном при фулл магической сборке. В данном случае мы говорим о Сатору. С Махалой же все немного иначе. На данный момент ее положительная энергия сравнима с чистым уроном, ибо клинок буквально бьет положительной энергией в ее чистом виде. Естественно, что любой проклятый дух, вне зависимости от его прочки, сшотится с одного удара, ибо pure damage имба везде. Это схоже и различимо с тем же оленем Мегуми, который благодаря положительной энергии способен лечить и нейтрализовывать проклятые техники, но атакующих техник у него нет. В отличие от Махи с постоянным запасом проклятой энергии и положительной. Применение этого клинка абсолютно. Он страшен не только для проклятий, но и для шаманов, ибо все показанные техники на данный момент проклятые, так как создаются из негативного типа энергии, а из положительных только хилы, которые не все шаманы способны юзать на кого-то кроме себя. Иначе говоря, клинок контрит пространственные барьеры, любой тип защиты в формате бафа на себя, дальнобойные техники по типу снарядов и
так далее. Одним словом, все, что связано с проклятыми техниками и негативной энергией. И все вышесказанное — это только тип энергии у Махалы, не основная его способность. Основная фишка совершенно другая — адаптация. Еще никогда это слово не внушало столько страха. Сейчас вы поймете, о чем я говорю. Впервые встретившись с Махой, Сукуна благодаря своему невероятному батл IQ тут же допер, в чем изюминка Махалы — приспособление к любому феномену. Но это лишь часть всей информации, полную же узнаете позже. В 17 серии было круто показано, что под феноменами подразумевается не только проклятые техники, а буквально феномены любого формата. И конечно же типа урона или же что-то, что может угрожать жизни. Например, Махала под водой отрастил жабры, получил урон, усилил регенерацию. В аниме это настолько наглядно продемонстрировано, что пипец. Маха буквально регенерировал из пространства, из нуля, полностью адаптируясь не только под разрез, а под саму технику, включая расщепление. Процесс адаптации, кстати, идет действительно к любому феномену. Различается лишь время, оно персонально каждой атаке. Например, к безграничным техникам Сатору время измеряется в 4 оборота. То есть колесо гармонии поворачивается 4 раза, и Сатору не спасет его бесконечность, а синий и красный, да даже фиолетовый, просто не подействуют на Махалу. Ну или на пользователя колеса, если он получит столько же в кавычках сложных атак с 4 оборотами. Теперь об этом колесе над головой, но не Махалы. Начнем чуток издалека. Мегуми в каком-то смысле имел совершенно другого Маху. Поясняю, главное различие: никто из пользователей 10 теней не мог подчинить Махалу. Сукуна сделал это на правах паразита, живущего в теле. Иначе говоря, Мэг имел базового генерала, в то время как Сукуна подчиненного, апнутого опытом пользователя. И конечно же его мастерством. Уже говорилось, что Сукуна совершенно иначе использовал тени. Сравнивать их с тенями Мегуми нет никакого смысла. Двуликий способен использовать техники сикигами, не вызывая полную тень. Это позволяет перестраховаться, ибо не полную тень не убить, как это было с Ороти и Мега еще в начале. Но увы, сила таких теней уменьшается. Однако, этот минус Сукуна компенсировал своим объемом и мощью проклятой энергии. А вот эта вот способность частичного вызова действует не только на сикигами, но и на их способности. Струю слона можно использовать прям так, не вызывая его самого. То же самое с отдельной способностью Махалы — адаптацией. Достаточно вызвать колесо гармонии, вешая его на себя. Или вообще не на физическую цель, такую как душа. Что Сукуна и делал аж 5 раз, пытаясь адаптировать душу Мегуми к необъятной пустоте Сатору. В большинстве случаев этого будет достаточно, ибо Маха будет выступать танком, который получит всю информацию о атаках и защите врага. А пользователь возьмет всю адаптацию на себя через колесо, когда она будет завершена. Это лютейший читы, справиться с которыми в манге мог лишь один персонаж — Сатору Годжо, ибо обладал имбовыми скиллами, сочетание которых и позволило быть сильнейшим. Но помните, что я сказал недавно? Адаптация к любому феномену — это лишь часть информации, которую нам поведали, есть и продолжение. В моем понимании ранее адаптация заканчивается на сотни процентов, то есть сам процесс идет как загрузка от 0 до 100. И чем выше процент, тем выше защита или же пробивная способность. Но, как оказалось, адаптация не заканчивается на 100%. Процесс начинается после получения атаки. Если за определенный период генерал получает больше атак, время на адаптацию сокращается, и даже когда анализ завершен, процесс не прекращается. Загрузка идет дальше сотни. Анализируется не только техника и энергия шамана, которые ее используют, разбирается на составляющие сама суть техники, и более того, меняется природа проклятой энергии и способы атаки. Так Махала пробила бесконечность Сатору, отправив разрез не по нему, а по миру. Объясняю. В момент, когда рука отрезалась, Сукуна понял, как это сделал Махала. Это был тот самый пример, урок, который генерал преподал Двуликому. Целью являлся не сам Сатору и даже не его бесконечность, а пространство, в котором существует первое и второе, делая их целью. Иначе говоря, адаптация позволила совершить и такое по-настоящему невообразимое. От этого Махала и является главной имбой всего мира магички, он буквально контрмера к любому магу и любой технике. Конечно же, с небольшими нюансами. Хоть способность и имбовая, но на ее раскрытие, конечно же, нужно очень много времени. Порой, если цель банально немного сильнее, велик шанс проиграть бой. Ведь у генерала есть и слабые стороны, давайте о них.
По физическим статам он не идеален и явно уступает Сатору, который месил генерала как статиста, при этом отбиваясь от Акита и Сукуны. Сам Сукуна еще на 15 пальцах неплохо игрался с Махой, считая его интересным, но не опасным. Также в физическом плане у Махалы были бы проблемы с Тодзи из-за сочетания скорости и перевернутого копья небес, которое в теории должно отменять призыв тени, ибо Сикигами все же техника, которую можно аннулировать. Второй минус достаточно очевиден: Махала хорош в долгих схватках и круто выступает в виде бойцовской груши, которая потом раскрывает все нюансы техник соперника и его слабые стороны. Но вот если в арсенале врага есть точная техника с высоким уроном, генерал проигрывает бой. Пример. Фиолетовый Сатору. Сукуна прекрасно понимал, что его будет достаточно, чтобы стереть неадаптированного Махалу. Так и произошло в 235 главе. Стрела Асуры. В манге она выглядела как таргетная способность. Оказалось, что площадь урона огромная и не оставляет после себя ничего. Буквально выжаривает до пепла. Аниме-вариация показывает, что эта стрела намного сильнее пикового фиолетового Сатору, который разрушил Синдзюку, ну или 200%. Для убийства нашего белого Махмуда также подойдут техники спирали с достаточным количеством сожранных проклятых духов и та безымянная техника Юты с Рикой, которую многие путают с фиолетовым. Также Маху шотит Хана, она же Ангел, с лестницей Якова. Туда же засовываем Цукума Юки с черной дырой и не только. Еще, конечно, можно рассмотреть удар Ворона на смертельном пакте от Мэй-Мэй, который задефать мог только Сатору, но информация, если честно, уже не актуальная. Да и в теории целая стая таких птиц камикадзе должна нанести весомый урон Махале, но не думаю, что он будет смертельным, а значит адаптация сыграет свою роль. Получается достаточно интересная картина. Подытожим. Махала может жонглировать проклятой положительной энергией, то есть уничтожать техники без особых запар, являясь полной контроль для любого проклятого духа. Благодаря адаптации он невероятен в длительном бою, а сама адаптация не просто привыкает к технике или проклятой энергии, а разбирает ее на составляющие, модернизируя собственную энергию, буквально показывая все варианты для пользователя генерала, как именно он может законтрить своего врага. Но при всем при этом в сражении 1 на 1 и знание адаптации Махалы он не является опасным противником и отлетает от большого количества техник. Из чего делается вывод: сам по себе генерал раскрывается не самостоятельно, а из-за своего хозяина, буквально являясь отражением его силы и мастерства с опытом. Но этот единственный минус не мешает Махале носить звание существа с самой имбовой способностью во всей магической битве. До 236 главы это звание имел Сатору, но это время уже прошло. Такие вот пироги. Ну и в конце вопрос: как будем называть белую глисту? Махарага, Макора или все-таки Махала? С тобой был Рабаши, благодарю тебя за просмотр и также благодарю Чумб Шейхов с площадки Бусти за материальную поддержку. Увидимся в следующем ролике. Чумба.